Здорово. В общем, как говорится, хороший мотоцикл довезет своего хозяина до дома и там сломается. Вот так у меня получилось. Честно говоря, не знаю, как он доехал после нашей почти 8-часовой покатушки последней. В общем, появился какой-то стук непонятный. Я охренел, какой стук был. Испугался уже, думал, все, мотору хана. Вот. В общем, приехал, полез под клапанную крышку. Точнее, сначала поменял масло. Думал, чего-то в масле, масла мало. Оно не помогло. Полез под клапанную крышку, снял ее, посмотрел, там все четко и хорошо. Цепь натянута, все здорово. Полез в боковую крышку. Откручиваю, значит, крышку. И вижу, там лежит болт. Вот он, кстати, как лежит, так и лежит. Я его не трогал. И смотрим. Он лежит, кстати, в магнето. Выкрутился он вот отсюда. И смотрю на ротор. И просто охереваю, что здесь произошло. Смотрите, ребята. Просто здесь поработал, я не знаю кто. Болт поработал здесь. Очень хорошо поработал. И расхерачил мне так, хорошо так, всю мне проволоку на роторе. Просто жесть. Вот такие дела, ребятки.